Всем здорово! И сегодня ради эксперимента переходим на полный экран. И у нас на столе Человек-паук в костюме симбиот. Как вы поняли, по голосованию в ТГК выиграл симбиот костюм. Заходи на канал и голосуй ты. Алдыс помнит, что я покупал и обозревал Алого Паука от Mass Toys. Покупал у продавца на Озоне Fedius. Крайне редкий хороший продавец, который идет на контакт с покупателями. У них хороший товар за доступную цену. Я не зря говорю это, потому что я в восторге от фигурки, а еще по секрету, для моих подписчиков, вы получите скидку от продавца, если напишите, что пришли от меня. Артикул на фигурку оставил в комментах к видосу, но давайте вернемся к теме ролика. Каждый фанат Марвел в курсе про арку Питера Паркера, когда он обладал данным живым костюмом. Но не каждый читал оригинальные страницы манги американского супергероя «Невероятные приключения Спуди-Мема» с первым появлением костюма. Вообще, Питер получил его еще в арке Секретных войн, перепутав аппарат для починки своего оригинального костюма с аппаратом, где хранится симбиот. Дела у газеты идут хорошо, Робби. Я бы даже сказал отлично. Эта история заинтересует каждого в этом городе. Все будут интересоваться, куда же пропали все герои. Я рад за тебя, Джона. Я только одним недоволен. Почему ты не приписал все эти беды Человеку-пауку? Разве это не он виновник пропажи всех героев? Успокойся, Джона. Вернувшись на Землю, он щеголял в нем, имея у себя способности костюма к мимикрии, то есть он мог принять любой образ, который захочет Питер, к паутине без веб-шутеров и бесконечному карману, где он держал разные приколдесы. Отставить шутки про тайный карман Питера в парке. Но при этом на Паркера напал самый страшный враг – взрослая обыденная жизнь. У него проблемы с учебой, тетя Мэй ебет мозги по этому поводу. Паркер не справляется с беготней за юбкой и портит отношения с М, Бледота Джей и Фелицией. Так еще он везде опаздывает. На работе, недовольный его фотками в стрингах, он сам чувствует, что ему поплохело и не высыпается. В итоге он решил изучить костюм, обратившись к фантастической четверке, где выяснилось, что костюм гнида потихоньку овладевает Паркером. И все недосыпы и плохое самочувствие связаны, что костюм инопланетный и хавает Питера. Потом его запирают и оставляют в пробирке. Появляется легендарный костюм Форчан Человек-паук. Думали все? Нет, не все. В комиксе «Паутина Спайдермена» кратко рассказывают, что симбиот сбегает, возвращается к Питеру, пиздится с ним. В итоге каноничное событие с колоколом в церкви, но тут симбиот спасает Паркера и просто исчезает? Как по мне, история скомкана. Да, нам показано, что симбиот это инопланетный хищник, и Питер страдал из-за него. Но если смотреть внимательно, все проблемы Паркера были до симбиота, то есть его косяки, а не черной грязи. Питер почти никак не менялся. Если мы привыкли, что симбиот делает из Паркера альфу чувака, то тут этого мы не видим. Ну, стрельнул он в полицейского. Это все черные делают. Я спросил! Так, есть ли у нас проблемы? Сука! Ну, поднял он малолеток на крышу, когда разозлился. Но это мог сделать и обычный Спуди-мем, с учетом того, что он преподал им философский урок. Итого, оригинальная история изменения персонажа под влиянием симбиота мне не понравилась. Классика Adidas черно-белый 90-х намного лучше раскрывает альфу Питера и внутренний конфликт крутого забивного Питера и правильного доброго соседа Человека-паука. А третий паук Сэма Рэйми говно ебан. Фигурка. Что могу сказать, это тот же самый Алый Паук, но со своими приколами. Во-первых, превосходная артикуляция. Текстура, покраска, восхитительно. Проблем с этим нет. Куча аксессов, 4 паутины веером, 2 паутины для полетов. На самом деле было бы круто добавить им отверстия для паутины вееров. Типа они попадают паутиной в кого-то. 6 пар разных кистей. Даже каноничные, что паутина с тыльной стороны ладоней. МБ перчатки так покрасить. Вторая голова с другой эмоцией. Держалка для паука. Но не может быть так все хорошо. Во-первых, держалка не хотела заходить в сопло. Пришлось использовать ВДшку. Во-вторых, правая рука вылетает из плеча фигурки. Но спасибо конструкции, ее очень легко вернуть назад. Но иногда это неприятно в позинге. В-третьих, очень тугие ноги, что иногда через силу приходится их двигать и креститься, чтобы не свернуть ему ноги. Но эти минусы перекрываются эмоциями, полученные данным микрочелом. Скажу просто, своих денег стоит. Эмоций миллион, люблю его так же, как Алого Паука или Паука Нуар в своей коллекции. Артикул на него оставил в комментах, также на ТГК, где идет розыгрыш вот такого пупса. Условия быть подписчиком ТГК, также новое голосование на обзор уже там. И помните... А говорят, что в секонд-хенде нехуй ловить. Такой прикид урвал. Паркер, это ты? Чушпанка? Это ты?
Я узнала тебя с трудом. Ты так изменился. Ясен хуй. Ты мои чукчи на ногах видела? Сосалок вроде тебя они наповал сбивают.